Ну, в общем, такая ситуация. Сидят, короче, два крутых одессита, короче, э, на суде. Их судят, да. короче, вот так за, сидя, за серьезное, с... за серьезное, короче, преступление. И здесь, короче, Это такая жестко. картина. Судья такой говорит, вот, слышите, ребята, короче, ну, что вы, типа, натворили? А подсудимый номер один говорит, ну, слышь, сижу дома, музон тут кореш на колесах подъезжает. Кореш к ним биксы, а, я чебурду на плечи, чешем-пешем, чешем-пешем, две биксы на углу кинтуются. Кореш к ним биксы в кореш им по лицу. Чешим, пишем, чешим, пишем, 20 на хвосте. Вот мы и здесь, короче. Ну весь зал, короче, прозревший смотрит, говорит, ребята, что вы наделали, что вы сделали с девочками, какие вы плохие. А по сути мы номер два, что вы можете добавить, по сути сказанного, по сути мы номер два, говорит, а ну, что попросту э, лицом щелкать, короче, ну, кореш и так все развалил, короче. Но ну, тут, короче, кореш подходит, говорит, типа, ну, что, ну, суд отправляется, короче, на удаление, на вынесение приговора удаляется, короче. Тут выходит они, короче, суд этот, а ну, подержи меня, я покажу. Тут, короче, суд удаляется, такой открывает, короче, толмут такой, ну, типа, дело, дело. Такой, ну, посетили с корешами, порешали, порешали, зима лета зима лета 8 пасов.